Глеб Антоненко. Это имя с недавних пор наводит страх и ужас на предпринимателей Абалони. На листовках, расклеенных по столбам и подъездам, молодой человек фигурирует как лжеактивист, злостный вымогатель и рейдер. Вот такие вот листовки расклеили с моей фотографией, с моим номером телефона мобильным, с адресом, где я живу, по Абалони не знаю, но то, что я там плюс-минус насчитал тут и возле дома, но ну, штук 50 тут есть. Uh -huh. И там замечал, что тут их там в одном месте периодически обновляли. Но, возможно, это только у нас когнитивный диссонанс при взгляде на главного рейдера Абалони. Торговцы Абалонского Шанхая в районе станции метро Героев Днепра, похоже, тоже не воспринимают его как местного авторитета. Впрочем, и защита прав жителей района их мало интересует. Дал им условия Шо для торговли создал? Такой нормальный. Кличко, блять? ты знаешь, что Кличко твоем... Соберется весь народ, блядь, и Кличко сниму быстро. Так, блядь. так окей, как сверх, блядь. Ну, то, мы, мы маем понимаем, то, что маем. Блядь, Еще раз, я его долблю, чтобы к нему обратились, чтобы он создал условия. Я, ну, Какие он условия создаст? он за свою только, блядь. Мама так в том-то том -то и проблема, и мне это не устраивает, так, надо что-то менять. Не Именно желание что-то менять, особенно в ситуации с незаконными мафами, и стало причиной плакатной инфовойны на Абалоне. Я веду страничку Абалон, я тогда опубликовал фотографию на которой написал, если вам не нравится вот такой вот порядок вещей, там, где показаны мафы, э, лотки, то тогда ставьте лайк. И там буквально за два часа набралось больше 400 лайков. Я пошел на сессию Киевсовета, там был Кличко, я ему обратился насчет этого момента, что людей беспокоит, номера жалоб прикрепил к Звернанию и передал ему. И где-то через несколько дней начали сносить вот, вот тут, вот эту часть, вот за моей спиной тут стояла куча мафов, которые благодаря там, усилиям оболонцам вышло снести. Благодаря активной гражданской позиции и неравнодушию жителей, Часть ларьков снесли, но часть осталась, причем в зоне активного прохода. Но их нельзя демонтировать, потому что земля выделена в аренду, я же говорю, непростым людям. Кто же эти непростые люди? Решением Киевсовета земельные участки, где по-прежнему стоят мафы, выделены ООО «Эликон ЛТД» под строительство торгового центра. Основательницей ООО является некто Вергелес Анна Васильевна, на которой зарегистрировано также частное предприятие «Пивденный», должность финансового директора, в котором, согласно официальной декларации, занимал, внимание, Ищенко Валерий Александрович. В прошлом депутат Киевсовета от партии «Удар», а ныне нардеп от блока Порошенко. Имя отчество основательницы компании, владеющей оболонскими мафами, по странному стечению обстоятельств, совпадают с именем отчеством матушки депутата. Не знаем, как насчет семейной, но то, что Анна Васильевна и господин Ищенко состоят в давней деловой связи, факт. Например, еще в начале 90-х они учредили компанию АТВ, а в 2000-м ЧП Южный, которому, кстати, принадлежат торговые центры Южный и три рынка ⁇ Южный, Поздняки и Агрорынок ровно после того, как вышла статья на Украинской правде, через неделю оказалось, что э, на в блоге было написано, что я рейдер, что я вот с предпринимателями хожу вымогаю деньги, но я не знаю, что будет дальше. Мы тоже не знаем. КП Благоустрий сносить мафы не имеет права. И несмотря на то, что налицо лицо нецелевое использование земельного участка, статьи 141-143 Земельного кодекса Украины, для отмены решения о передаче его компании Анны Васильевны необходимо решение Киевсовета большинство которого соратники по партии господина Ищенко.